Всем привет! Вы на моем канале, и сегодня будет влог. Всем привет! Я Соня, сейчас на ее базе на море. Она у меня в гостях, и мы будем вместе тут 3 дня. Настя, вот скажи, что такое 3 дня по сравнению с прошлым летом, что ты со мной была 3 недели? О, тут водоросли. Мы были уже на море, искупались, и сейчас мы пойдем просто гулять на улице, что-то, может быть, поделаем. Там А потом куча... вам покажем еще раз море. Пойдем посмотрим, там куча всяких заброшек. Может, потом. Помнишь, как в прошлый раз мы хотели? Мы купили, я, точнее сказать, с Соней скинулась и купила кучу всяких жратвы, короче, вкусняшек. Но мы почти все уже сожрали, но, конечно... И эту тварь мы съели лайм, и она взяла и рассыпала вот тут вот от всем этих, все, блин, мы убирали, это жесть. Короче, мы еще вот это кушали, и сейчас у нас еще мы кушаем... Настя, так что ты мне хотела показать, интриганка? Да подожди ты. Кстати, 10 гривен тебе может не хватить, возьми больше. Потом. Сонь, нам еще 3 дня тут жить. Ничего, еще Орео и маршмеллоу. Нет. Пожалуйста. Сонь, нам еще 3 дня тут жить. Чем мы жрать? Чем мы питаться будем? Моя мама нас кормить будет. И да, кстати, мы сейчас на чердаке, и вот тут мы будем спать на кровати. Хотя там сейчас срач. Ты считаешь мои мысли о богине? Еще мы такие бутербродики кушали и Это мамбу. бургеры. И мамбу, но мы ее уже тоже Ну, сожрали. это покажи. Итак, и Соня просто не знала, я ее заинтриговала, сказала, что немного такой маленький сюрпризик, и я его буду снимать мне? на камеру. Ну, и тебе, и мне. Да, уже мне больше. Давай я подержу, пожалуйста. Закрываем глаза. Я закрыла глазки. А я поснимаю, пока я не смотрю. Так. Давай, наверное, мне камеру. А теперь давай тут 2 карточки, выбирай, какую тебе. Ну, Соня! Закрой глаза! Стой, подожди, я их перемешаю. Это наклейки. Нет. Какую? А здесь что, я могу? Все, бери. Ой, здесь. Это татуировки, сейчас мы будем их клеить. Ой, я будем модить. А, погоди. Мне, правда, розовая больше нравится, ну ничего, забирай. У меня еще такая розочка Соня дома. просто это любит вот розовый. Вот. Я сразу на больше, которая просто... Смотрите, как спасибо. Так, сейчас мы... Идем на улицу, там просто посветлее. И, кстати, нам понадобится немного воды, потому что А то оно мы с тут в водой. пиратских условиях. И я тебе сразу говорю, клей лучше на плечо, потому что она быстро смывается водой. Мы Поэтому... хотели на попе. Ты тогда на Вот попе. чё? Ну, я лучше на плечо Я наклею. О, можно было бы на живот, у меня как раз этот. А я не... Ой, или сзади на спину. Нет, ну ладно, я все-таки на плечо. А мне на плечо не видно будет сейчас просто, ну... Идемте в ванну, сейчас будем... И это влог этот будет на много-много частей, потому что... Можно я посниму? Аккуратно, пожалуйста. Не сидят. Итак, мы уже в ванной. А ну, поставим так. Да, мы слишком малые для этого. Ну ладно, вот так. О, все, отлично. Стоит. Жанна, привет. Знаете что? Настя, расскажи. Давай не будем. А я расскажу. Настя, короче, я придумала, типа, она разговаривает с вещами, но это странный человек. Вот это рыбка, это Лида. Это моя любовница. Вот А это это Наташка. Это моя жена. А вот это кто, Настя? А это... Лариса. А еще Настя... Не, вот это... А, это Лидочка. Это Жанночка. Настя говорит, будешь плохо себя вести, плохие гномики тебя заколдуют в Жанну. В туалеточке. Говорят. Она говорит, я спрашиваю, кто это? Она говорит, это Жанночка. Когда она сидела, она говорит, Жанночка, не бушуй, успокойся. Ну ладно. Да не ори, Не в этом боже. суть. Итак, сейчас мы будем клеить. У меня вот такая вот синяя. А смотри, как я вот А красиво. ты? Покажи свою. Я показывала зрителям. Так, мы открываем. Вот так. Тоже мы твою женщину. Она прилипла. И клеим на плечо. Ой, я боюсь. Немного подержим. Я не могу намочить ее. Намочишь мне ее, пожалуйста? Теперь берем и мочим. Только вот. И она Намочить сама ты вот можешь? так прилипла. Намочи ты мне ее. Давай. Ну, убери.
ну подержи, я сейчас сама себе тоже выключу. Она уже прилипла, поэтому надо держать. Итак, это влог будет по частям, потому что будет много частей. Потому что будет много частей. Теперь надо немного подождать. Я хочу, чтобы все получилось прекрасно. Нет, еще. Ну, естественно. Тут у нас камера и все, и вода, это просто страшно. Кап-кап. Давай насчет юридического. Ну, даже полотенечко еще вот так туда посидеть. Так всегда он стул все. Смотрите! У меня оно уже само отклеилось. О, видишь, тут... О, потрогай. Да, я знаю. Она очень такая, знаете, Наверное, мягкая. не полностью, тут немножечко. Где? Стой. Сбоку, видишь, тут немного? Все, есть. Все. Классно. И так пока ее нельзя вообще трогать. Ее совсем немножко нужно вот так вот сделать. И то она сейчас прилипает вот ко всему. Вот видишь, вот так все у тебя прилипает. Поэтому пока не... Я просто подую. Так, мы идем дальше на улицу теперь с Настей. Выходим отсюда. Вот. Уже кофту давай сверху, я не знаю, мне Это не холодно, еще нормально. Вот такое вот все деревянное все. Мы на улице. Смотрите, как хорошо здесь, просто вообще идеально. И мы идем с Настей гулять, просто как делаем прогулочку небольшую. Спускаемся по ступенечкам. Так, женщина у меня забрала камеру. Ну да, я немножко Ты посниму. уже поснимала, давай, и потом еще раз. Давай сейчас пройдемся. Все, держи. Вот мы тут ходим по всей территории. Вот. Дальше ты мне женщина уже. Она мокрая, я тебя сейчас убью. Ой, это конец. Да. Куда пойдем? Да давай туда сначала пойдем, а потом на пляж. Да нет, я не на пляж, я в этот магазин. Или куда-нибудь Ну и еще. да. Окей. Так, ну сейчас мы идем. Куда мы идем? Покажи мне это тайное место, про которое ты говорила. Ну вот там мы и встретились в меню. У нас, мы, короче, так по секрету, я тебе могу сказать, это камеру выключи сейчас. Выключай. Угу. Мы, короче, с Алиной, взяли когда кирпичи, начали их переносить туда и строить как бы дом. Ну, это можно и на камеру говорить. Ну, а родители этого как бы не знали. Вот, и мы туда носили. А ты снимаешь? Да. Ну ладно. Значит, они все слушали? Да. Ну, хорошо. И вот. Короче, вообще тут поле. Ну, типа, да. Вот там вот мы построили тогда свой дом. И вот в этом полностью нету, там снято место. А еще в прошлый раз, когда мы там были, мы там видели реально змею. Так что приглядывайся, даже если тебе кажется, что змея мертвая, то знаю, она просто притворяется. Короче, Соня, если что, кричит змея, и мы бегим. Бегим. И мы бегим. Чего? А, потому что там дяденька... Я боюсь, потому что реально в прошлый раз была змея. Настя вообще без фотографий. Вот здесь вот, кстати, и была змея. Вот она. Да, я пошутила. Я пошутила. Вообще в прошлый раз мы увидели дохлую змею, как дохлую. Вау, смотри, вот тут классно, вот тут Мы машина. вот там вот строили. Ну, там всегда раньше было стрёмно здесь ходить. Вот тут очень классно вот так бы селфи сделать, типа, знаешь? Погоди. Да, ну ладно, идем. Потом сделаем. Так не будет, Настя. Так, вон там. Да. Бежим быстренько. А то я боюсь, ты тоже так? Я раньше здесь очень классно. Вот здесь вот раньше была вода. Видимо, до нас тут уже люди побывали. И... Это ж там. Тем более, это, по-моему, не люди, а этот магнитофон, знаешь? И мы вот здесь вот сюда вот собирались и кидали в речку прям. И не Классно. Там вода была. Там была водичка. Идем туда? Идем? Ну реально. Я вообще ничего не боюсь. Пожалуйста, тут так пройти вот сюда. Да. И, короче, Вероника, ну это, я с ней Петровская знакомая, она вот так вот прошла. Просто трэш, я ее испугалась, а она с очком ходила. Потому что змея ей. Ух! Ты что ты за мою ногу сразу? А, у меня теперь куча в этом песка. Настя.
пойдем. О, давай знаешь как? Да, Как я сейчас буду? это как горочка. Не сильно у Сони получилось. Ну ладно, а вы ждите следующего влога на моем канале. Ладно. Всем пока. Бай-бай. Так сложно